Владимир Сапрыкин. Кто сильнее? Слон слоненка взял с собой, и пришли на водопой. Из реки воды попить, чтобы жажду утолить. Сунул хобот в воду слон, и совсем не думал он, что придется, что есть силы, потягаться с крокодилом. Крокодил в реке хозяин, он и пан, и он же барин. И не любит, кто без спроса пьет из речки воду носом. Разозлился крокодил и за нос слона схватил. Проучить хотел его, но не вышло ничего. Знать, силенок не хватило. Слон сильнее крокодила.